Так, приветствую, YouTube. Вот ремонт продолжается. Шкода Rapid. Так, то, что болтался, мы устранили. Так, мы, новый стойк стабилизатором решили не поставить, старый оставить как бы в хорошем состоянии. Ну, только мы болт поменяем на новый. А так все уже не болтается, все не стучит, не гремит. Там все идеально, как бы здесь хорошо. Только единственное, там тоже надо поменять со временем. Вот, ребята, что скажу. Вам это кажется легко все. Если у вас никаких инструментов, ничего нет, нефиг лазить под машину, под колесом. Вот так вот, ребята, советую, нехер делать. Тут, когда в сервисе делает, смотришь, кажется, что легко. А так, хер там. Вот, забанили. Вот так. Все, они уже не болтаются, как бы. Все. Вот так, удачи вам, парни.